Это мы делаем ремонт реактивной тяги. Как правильно ее называют? Тяга стабилизации. Здесь, короче, сломалась она прямо на креплении солимблока. Мы ее выставили там по размерам. Здесь везде прижали. Видно, не видно трещину. Получается, мы с двух сторон сейчас вот тут и вот тут ее прихватили. И полностью до середины сняли, сделали разделку кромки. Сейчас вверх заварим полностью. Таким же образом перевернем и прорежем и заварим. Ну и будем надеяться, что проездит.